Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Дилан не может заснуть, он встает и садится. Когда Бэрон замечает его и говорит: «Очевидно, что ты вообще не спал», — говорит Дилан, — «я очень взволнован, потому что собираюсь поговорить со своим дядей, может быть, я воссоединюсь с мамой». Когда Дилан спрашивает, как пройдет время, «Я не могу с этим справиться», она говорит: «Не волнуйся, я отвезу тебя в место, где ты не поймешь, как проходит время». Пока я думал о том, может ли Сабиха быть мисс Дилан или моей дочерью, приходит Хейвен и спрашивает: «Ты не спал?» Госпожа Сабиха говорит, что я не могла спать, думаю, не смогу заснуть, пока не узнаю эту правду. Госпожа Сабиха говорит, что это совпадение слишком велико, она должна быть моей дочерью, но я найду ее как можно скорее, теперь я хочу обнять свою Дилан вместо камней. Дилан уверена, что встретит свою маму, пытается выбрать платье, чтобы выглядеть красиво, и просит Барана о помощи. Бэрон задумчив и говорит: «Пусть будет так», не глядя как следует. Когда Дилан расстраивается из-за того, что ты даже не посмотрел, Бэрон говорит, что они все тебе очень идут. Дилан говорит, что мне это не нравится, но на самом деле моя мама, которой это не нравится, расстроится, если произойдет что-то неприятное, когда она увидит меня. Бэрон поддерживает ее, обнимает и говорит, что все будет хорошо и ее мать будет так же счастлива, как Дилан. Бэрон берет Дилана в чудесное место природы, когда Дилан говорит о красоте цветов вокруг него, Бэрон делает ему комплимент, говоря, что они прекрасны, как и твои глаза. Когда Дилан смущается и отводит взгляд, Бэрон говорит: «Не отводи взгляд от меня», Дилан отвечает: «Я ничего не могу с собой поделать». В этот момент они подходят ближе друг к другу, чтобы поцеловаться в губы, но когда они подходят слишком близко, Дилан отворачивается. Пока Бэрон прикрывает ее и обнимает, Дилан говорит, что давай никогда не расставаться, и они снова обнимаются. Когда госпожа Азади замечает, что Дилан и Баран ушли, и спрашивает, что они делают в такой час, господин Кудрет заставляет молодых людей замолчать, чтобы они могли делать все, что хотят, и не вмешиваться. Затем Хасан приходит к Гэже Азади и пытается сказать ей, что эти вещи не в руках Дилана. Баран не сделал бы такого раньше. Госпожа Азади кричит: «Подожди, мы посмотрим, оставим это на время», и замолкает. Хасан. Бэрон приводит Дилана в какое-то место, и когда Дилан говорит, что давай впредь делать это чаще, Баран говорит, что это приятно, не так ли, давай впредь делать это чаще и даже ездить в другие города и страны. Дилан отвечает: «Я хочу повидать с тобой все». Когда Дилан не терпится поехать к дяде, Бэрон говорит, что мы никуда не пойдем, пока не съедим его хлеб. В этот момент у Барана звонит телефон, и он говорит, что они привезут к нам твоего дядюшку, так будет лучше. Ферат пытается убедить Гуля жениться, но Гуль боится того, что произойдет. Пока Севрии и Ханифе планируют уйти, приходит Джевдет, и они извиняются, поэтому он не понимает ситуации. Ожидая Дилана и дядю Барана, он очень взволнован и говорит Дилану, что сдержит свое обещание, поговорив с ним, чтобы успокоить его. Пока Гуль мыла пол в особняке, госпожа Азади пролила чай из руки на пол, который она мыла, и сказала: «Убери его». Гуль говорит: «Конечно, миледи», но госпожа Азади наливает чай на одно и то же место много раз и заставляет ее вытирать его. Наконец он нажимает на Веледу своей дубинкой и не дает ей вытереть ее, а госпожа Кадер видит это издалека и расстраивается. Когда мужчина, пришедший к Барану и Дилану, говорит, что мы спросим о госпоже Эсре, он говорит, что книга для нас закрыта и не дает никакой информации. Баран говорит: «Мы знали, что это будет нелегко, когда этот человек уйдет, мы продолжим поиски». Затем Баран звонит кому-то, кого называет своим дядей, и просит его расследовать дело в отношении Эсры Йилмаза. После этого Дилан говорит моему дяде: «Я твой племянник, я ничего не мог сказать, я просто остался там».
Когда Берон объясняет, что мы должны скрыть это от племени, Дилан говорит, что если выяснится, что я правильный отчим, племя создаст проблемы, тогда он говорит: давайте что-нибудь съедим, и забирает Дилана. Пока госпожа Кадер разговаривает с Гулем: мы либо уйдем отсюда, либо примем вашу любовь и сдадимся. Гуль остается в слезах. Мать и дочь обнимают друг друга и плачут. Госпожа Сабиха постоянно думает о Дилане, ее глаза наполняются слезами, ей хочется быть с ним, крепко обнять его и звонить Хевину. Когда госпожа Сабиха спрашивает о статусе расследования в отношении Дилана, Хевин сообщает ей, что мы ждем файлы. Пока госпожа Кадер плачет и расстроена в беседке, приходит дядя Ахмед и рассказывает, что с ней не так. Госпожа Кадер объясняет, что ей очень жаль Гуля. Я не могу остановить ее страдания сейчас, я ничего не могу сделать, ей очень тяжело. Дядя Ахмед утешает нас тем, что зло – это выбор, но не волнуйтесь, есть божественная справедливость, каждый однажды заплатит за содеянное зло. Господин Кудрет звонит Барану и говорит: мы не смогли увидеться с вами утром, нет проблем, надеюсь, проблем нет. Баран говорит: мы собирались встретиться с дядей Дилана, поэтому решили позавтракать. Снаружи точка. Затем господин Кудрет тщательно исследовал Джавахира и не смог найти никаких проблем. Баран говорит отцу, что вам следует решить проблему с Джавахиром. Господин Кудрет звонит Джавахиру и приглашает его, сообщая, что мы положительно относимся к предложению и ждем его в особняке для встречи. Мой дядя Дилан недоумевает, почему он так злится на мою мать, и спрашивает, плохой ли она человек. Затем, но сначала он говорит, что я хочу ее найти, я хочу любить свою мать, я хочу, чтобы она была хорошим человеком. На самом деле все это время в том доме я чувствовал отсутствие матери. Баран говорит: не волнуйся, все будет хорошо, те, кто делает добро, найдут добро, давай, ешь свою еду. Когда господин Сеид позвонил кому-то по имени Тахсин и сказал: мне нужно найти Гэжу Эсру, вы можете мне помочь? Господин Тахсин повесил трубку, сказав: я не знаю, но позвольте мне проверить и сообщить вам, если я что-нибудь услышу. Гуль убирает ванную, и когда она уходит, госпожа Азади останавливает ее и спрашивает: как ты это убрала, говоря, что это работа всего мира, и говорит: сделай это. Пока Дилан ужинала с Бераном, она бормотала: я рада, что ты здесь, мне становится тепло, когда я смотрю на тебя, а Беран говорит: я хочу знать, что произошло и что ты думаешь. Дилан говорит: я очень тебя люблю, а Беран держит ее за руку, целует и говорит: я тоже тебя люблю. Когда Дилан говорит: ты всегда был со мной, даже когда мы были в разлуке, Беран говорит: я всегда думал о тебе, я хотел тебя, даже на мгновение. Дядя звонит Берану и что-то говорит, и Дилан с волнением приветствует его. Госпожа Сабиха исследовала могилы в день исчезновения Дилана и пытается прийти к выводу. Роуз очень грустит и думает, что делать. Он плачет, думая о том, стоит ли причинять кому-либо вред ради собственного счастья. Дядя приходит к Берану и Дилану. Эсра и Хикмет поженились в молодом возрасте, у них родилась дочь, но никто не дал им мира, и они назвали их Эсрой. Тогда Хикмет забрал ребенка и отвез ее к своей матери. Эсра объясняет, что он остановился у женщины в деревне. Пока Дилан говорит, что моя мама неплохой человек, они разлучили нас друг с другом, Баран держит ее за руку и говорит: Дилан, пойдем найдем маму Нур. Пока Гуль плачет, думая о словах, которые она сказала Гэже Азаде, Салих преграждает ей путь, чтобы они могли поговорить. Гуль говорит, что говорить ни о чем, но когда Салих пытается навязать разговор, Ферат это видит. Когда она бьет Салиха и заставляет его упасть на землю, Салих спрашивает: кто ты, она моя невеста, Гуль кричит: хватит, хватит, я выйду замуж за Ферата. Пока Ханифе и Севрии едут в Германию, у Севрии внезапно возникает боль, и Ханифе начинает волноваться. Приходит адрес, указанный Диланом и дядей Бараном, и когда Эсра говорит, что мы пришли получить информацию о Йилмузе, женщина немного паникует, а затем Баран говорит, что не причинит ей вреда.
Когда Дилан Эсра Йылмаз говорит, что она моя настоящая мать, женщина плачет и обнимает ее, говоря «Дилан». Он приглашает их войти, но Бэрон не хочет входить, говоря, что у него есть работа. Когда они уходят, женщина говорит «Подождите, подождите» и забегает внутрь. Затем он приносит Дилану фотографию с матерью. Но на этой фотографии не видно лица Сабихи Ханем. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы видеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.